Любовь жила в прекраснейшем дворце и из окна увидела однажды прохожего с проказой на лице, и губы его высохли от жажды. Он шел, нет, ноги волочил едва, и перед ним все двери закрывались. Никто ему воды не подавал, коснуться прокаженного боялись. Любовь через оконное стекло недолго на прохожего смотрела. Ему же плохо мыслью обожгло, и в сердце у любви любовь горела. На улицу скорей обнять, помочь, кувшин с водой в руки, двери навстежь. Как жалок, как убог и как несчастен, во взгляде у него застыла боль. И сердце у любви все громче билось. К прохожему приблизилась любовь, не просто воду предлагая, милость. «Пойдем со мной», — сказала, — «во дворец. Есть у меня бальзам для ран и пища. Страданиям твоим придет конец. Ты никогда теперь не будешь лишним. Пойдем», — любовь прохожего звала. Ну, кто бы во дворце жить отказался? Открыты двери, и любовь ждала. Но прокаженный громко рассмеялся. Он выпил у любви из рук кувшин, и нет воды, осколки под ногами. Затем в лицо ей плюнул от души, нагнулся и поднял с дороги камень. Готов был бросить камнем за добро. О, так не поступают даже звери. Любовь шагнула тихо за порог, но во дворец не закрывала двери. А прокаженный ей кричал вослед: «Я обойдусь и без твоих подачек!» И весь в проказе. Лучше бы он молчал, а во дворце любовь молилась, плача. Вы скажете, такого не бывает. Но Божьего отвергли люди сына и без стыда в лицо им плевали. Так было. И так есть. Любовь Господню, увы, не каждый принимает грешник. В лицо любви еще плюют сегодня, еще хотят ходить в своих одеждах. Проказой греха еще гордятся, оборванные по дорогам бродят. Ни наготы, ни грязи не стыдятся, и мимо Божьей любви проходят. Иисус на проходящих смотрит с болью. Не уходите, Богу можно верить. Готов Господь вас окружить любовью, и во дворец еще открыты двери.